Всем привет! И вы на канале Кира Шарм. И сегодня мы будем проверять рецепт лизуна. Для этого нам понадобится миска и ложечка, клей ПВА, борная кислота, краситель и сода. Наливаем клей. Я думаю, достаточно будет. Клей налит. Далее добавляем краситель. У меня это такой вот красненький краситель. Берем совсем чуть-чуть. У меня гуашь. Вы можете брать любой другой краситель. Можете брать пищевой, акриловую краску. Но у меня ничего этого нету, поэтому я беру гуашь. Добавляем и хорошенько размешиваем. Уже становится такой нежно-розовенький цвет. По желанию можно добавить шампуня для запаха. Добавляем щепотку соды. И борную кислоту. Добавляем буквально капельку или две. Ой, наверное, перелила, но ничего страшного. И все хорошенько перемешиваем. Ой, палочка ускакала. Ой, смотрите, и вправду начинает густеть. Мешайте тщательно, а то если вы переборщите с борной кислотой, то он получится у вас очень жесткий. Посмотрите, я добавила борной кислоты, и он у меня потихоньку начал загустевать. Но дальше он не густел. Я добавила еще, и он покрылся вот такими вот маленькими как бы комочками, что ли. Я пыталась еще добавлять клея, соды, еще борной кислоты, но у меня ничего не получалось. Так что этот рецепт не рабочий.